Ну что, друзья мои, вечером мы тоже не скучаем. Принесли шкив и вал. Съела посадку здесь и посадку здесь. Получается, это я уже восстановил. Новый шпонпас набил, все хорошо. А с этой, это, как вы понимаете, с виброплиты. Эту я сейчас зажал по центрам, на центрах. Ну, это упор, как все знают. Вот, и наплавил. Сейчас будем протачивать посадку в размер вот этой. И будет очень даже красиво.